Как мы уже решили, что в этом году мы будем говорить, допустим, месяц Бога, это будет месяц почтения Бога. Сейчас месяц церкви, это будет месяц проявления почтения в церкви. То есть, каким образом в церкви мы будем проявлять почтение. Следующий месяц будет месяц лидера, пастора. Это будет месяц, как проявление почтения пасторам и лидерам. А сейчас, в этом месяце, будем говорить о том, как проявлять почтение в церкви друг другу. Как проявлять почтение друг другу в церкви. Как вы думаете, вот это поздравление, которое было пастору Босе, это тоже почтение или нет? И нужно жить такой культурой или нет? Такая культура, вообще-то, почтение, она нужна каждый день или только по праздникам? Каждый день. Поэтому я буду сегодня проповедовать на тему почтение как культура царства. И я хочу сразу сказать, что некоторые вещи, которые я скажу сегодня, уже немного говорил на лидерской школе. Так что кто из вас был на лидерской школе или не был на лидерской школе, у вас есть возможность взять кассеты и видео, и аудио, которые были на лидерской школе. Там я его назвал «Закон отличия». Это была последняя проповедь там. Но там я много говорил о том, что я сейчас буду говорить, о почтении друг к другу. А также я там говорил о реакции. Если вы возьмете вообще-то эту свою школу, шестую лидерскую школу, и послушайте, оно вас очень сильно благословит. И позволит вам вникнуть и проникнуться в этой теме очень сильно. Потому что если мы с вами поймем и вникнемся в эту тему и начнем посчитать людей, и друг друга посчитать, вы обнаружите, что нет чего почтения не могло бы вам дать. Нет того, чего почтение не могло бы вам дать. Почтение решает любую проблему. Почтение решает любой вопрос. И почтение доставит вам любую славу. Почтение доставит вам любую славу. Поэтому как нам развивать культуру почтения в церкви Посольства Божьего? И нам это не хватает. Хочу вам сказать это. Нам не хватает почтения друг к другу в церкви. Мне очень хотелось этого видеть. Я мечтаю и жаждаю о том, чтобы мы по-настоящему стали посчитать друг друга, каждого человека в этой церкви. Не только пасторей. С пасторами у нас уже получше это дело. Но как по поводу почтения каждому человеку. Кто со мной когда-то имел возможность общаться, на консультации и так далее. Вы замечаете какое-нибудь почтение при общении? Несмотря на то, что, может быть, я старше, как пастор, да? Но все равно это моя обязанность проявлять почтение ко всем людям. Написано, царя чтите, Бога бойтесь, царя чтите и всех посчитайте. Там, где написано, всех посчитайте. Братство любите, всех посчитайте. Всех посчитайте. Братство любите. И если есть любовь, братство, будет и почтение. Нет любви к братству без почтения. Если есть любовь, будет почтение. А если нет любви, то нам нечего с вами здесь делать. Это самый главный закон нашего царства. Это единственная заповедь нашего царства. То, откуда мы и куда мы идем. Любить людей. Любить Бога и любить людей как самого себя. Поэтому культура царства, я сделаю все, чтобы это стало культурой царства Божьего. Чтобы мы научились проявлять уважение друг к другу. Не только пастора уважают членов, не только члены уважают пастора, а чтобы рядовые люди уважали каждого человека нежностью и почтением подходили друг к другу. Вы думаете, что это нам нужно? И нужно это иметь? Это пригодится нам?
Поэтому это в этом месяце всем проповедь, всем пасторам я говорю посольство Божье по всему миру, кто сейчас присутствует здесь, кого сейчас нету. В этом месяце уделите все ваши проповеди тому, как братьям и сестрам проявлять почтение друг к другу. Я вам дам столько здесь пунктов, что с этих пунктов вы сможете себе сколько угодно проповедей устроить. От по 100 проповедей с этой одной проповеди. Я вам очень много дам пунктов, которые можно будет развивать. Не в конспекте меньше, поэтому, может быть, нужно будет писать некоторые, потому что здесь будет больше в слайдах, чем в конспекте. Окей, Господь, мы благодарим Тебя за сегодня. И я прошу Тебя, Господь, чтобы Ты пришел Твоим почтением и почтил Твоим присутствием, Твоим благоговением, Твоим прикосновением, чтобы Ты почтил это служение. Дух живого Бога, двигайся сейчас среди нас. Дотронься, прикоснись каждому. И дай нам пережить окутание Твоей славы. Покрытие Твоей милости и любовью. Спасибо, Господь, что Ты это сделаешь. Мы станем другими сегодня. Мы станем лучшими сегодня. Во славу Бога Отца. И весь народ Божий скажет Аминь. Окей. Света, ты готова читать? Да. Давайте будем читать. Смотрите на сцену. Почтение как культура царства. Закон отличий. Закон отличий – это способность разглядеть отличия в людях, их дары, потенциал, способности. Закон отличий дает способность видеть разницу между одним человеком и другим. Закон отличий помогает видеть разницу между задачей одного человека и задачами других людей. Закон отличий дает понимание, почему нужно почитать уникальность других людей. Слушайте, в чем заключается, каким образом нам иметь культуру почтения в церкви? Очень важный сейчас элемент, то, что я сейчас скажу. Извините, Дух Святой перебивает пока что. У кого опухоль, все у кого опухоли, или нарывы, или киста какие-то в груди, положите руку. Именем Иисуса, силою Духа Святого мы искореняем и повелеваем рассосаться всем этим опухолям, всем кистам, всем нарывам. Вон! Во имя Иисуса! Пусть сила Бога сделает эту операцию над вами. Исчезнут без следа во имя Иисуса Христа. Аминь. Now, чтобы культура почтения пришла между нами и к нам в церковь, есть один очень важный элемент, благодаря которому мы это можем иметь. Вы знаете, какой элемент? Чтобы мы могли иметь почтение в церкви друг к другу, нам надо усвоить то, что мы называем закон отличия. Усвоить какой закон? Закон отличия. В чем заключается закон отличия? Закон отличия заключается в том, чтобы каждый человек понимал, ой, Боже мой, с этим микрофоном, чтобы каждый человек понимал, что каждый, кого я вижу, каждый человек на этой земле сделан Богом уникальным, создан Богом уникальным. И каждый человек на этой земле в чем-то лучше меня. Особенно женщины, вы не хотите признаться, что кто-то лучше вас. Нет, это я красавица. Нет, это я лучше всех. Это неправда. Каждый лучше меня тоже. Вот вы все, которые сидите здесь, вы все в чем-то лучше меня. И когда мы с вами понимаем это, что
это человек в чем-то лучше меня, ой, я себя веду по-другому. Но если я прихожу к человеку, сталкиваюсь с человеком и сразу думаю, что это я лучше, это позиция чего? Превосходства, превозношение. И таким образом я этого человека уже не уважаю. Уже никак не смогу уважать. Если я уже его вижу, думаю, он ниже меня, он бомж, он рэп-центр, он наркоман, он алкоголь. Уже ни о каких почтений речь не может быть в натуре. А он новообращенный, а он только 2 года назад пришел, а он только вчера пришел. Ты только что пришел? Ладно. А я вот... Если мы видим себя, воспринимаем других людей, именно с позиции, что вот я круче, или я красивее, или я более одета, или я в чем-то, тогда мы уже не сможем этих людей посчитать по достоинству. Но если мы воспринимаем людей, зная, что да, я в чем-то лучше, но он тоже в чем-то лучше. Он тоже в чем-то лучше меня. И я должен его посчитать за его отличие. Допустим, сестричка, как вас зовут? Евгения. Евгения. Вот сестра Евгения, я ее не знаю, но я предполагаю, что, наверное, она старше меня, нет? Или мы одного возраста? Нет, старше. Вы старше меня, вот. И даже то, что я уже могу видеть, что она старше меня, позволяет мне говорить, что она лучше меня в этом. Она прожила больше меня. Значит, она уже лучше меня в этом. Вы не уловили? Она мать, наверное, да? И жена. Она уже лучше меня в этом. Я никогда не был матерью. Я никогда не был женой. Я не смотрю с точки зрения, что она же член моей церкви, а она же лидер. Нет. Я смотрю с ее точки зрения, почему я ее должен посчитать. Но для этого надо быть здоровым самим внутри. Знаешь, что ты тоже не хуже никого. Ты не хуже никого тоже. Ты в чем-то тоже может быть благословенным. Но мы думаем о том, где мы лучше, только с целью, чтобы быть благословенным для этого человека. Не навязывать, не говорить, что я лучше, я тебя буду учить. Нет. Что я могу приложить этому человеку? Как я могу послужить этому человеку? Но когда я вижу, в чем он лучше, я также вижу, в чем я могу учиться у этого человека. В чем я могу учиться у этого человека. Благодаря способности видеть отличия в других, мы можем посчитать их. Если я не увижу, за что его посчитать, если я не увижу, за что его посчитать, я буду проходить мимо. А есть за что его посчитать. Он тоже лучше, старше меня тоже, наверное. Старше меня. И я знаю его историю. Он прошел жизненный путь, такой, который я не прошел, и, может быть, я даже не смогу пройти. Я смотрю на него и вспоминаю его историю. Бог ему дал силу, Бог, наверное, мне тоже дал силу. Но я не знаю, я не был там, где он был. У каждого человека, присутствующего здесь, есть жизненный опыт, который у тебя не было. Каждый человек здесь имеет жизненный опыт. Я просто его историю знаю. Но ваши я не знаю. Но я должен по сознанию уже так воспринимать вас, что вы имеете какой-то жизненный опыт, который у меня не было. Этим вы уже лучше меня. Вы преодолевали и проходили какие-то испытания, которые я не проходил. Этим вы уже лучше меня. Благодаря него у нас появилась Оксана Полевая, между прочим. Это ее пастор. Пастор Александр, я тоже знаю его историю. Он был наркоманом, вы не поверите уже, потому что слишком ухоженный теперь выглядит. Но он был таким. И это есть причина, почему я должен его уважать. Потому что он прошел то, что я не прошел. Человек был наркоманом. И он заслуживает мое уважение. Вы знаете, как другие думают в обществе? Если он был наркоман, значит,
это причина для унижения. Теперь послушайте меня, наоборот. То, что у других есть, чего у вас нету, либо это положительный пример, либо это негативный пример, это есть причина и повод для уважения и почтения к ним. Повторю, если человек имеет или прошел какой-то путь, или имеет какой-то опыт, или имеет что-то, чего у тебя нет, плохое или хорошее, это и есть причина, это и есть их отличие. Это есть его отличие, и в этом отличие и причина твоего почтения к нему. Его отличие в том, что он прошел путь жизни, который я не прошел. И это склоняет меня к тому, чтобы я склонился перед ним. Подойдите сюда. Я вижу 3 человека передо мной, видите, да? Я сразу увидел ее отличие. Это же она, мама, она родила. Она 9 месяцев носила. Может быть, ни одного ребенка. Склонность. И отличие человека от нас, то, что отличает вас от других людей, есть причина вашего благословения. То, что отличает других от вас, есть причина, почему вы можете их чествовать, благодарить, посчитать за то, что они другие. Ее опыт, что она даже на год или 2 больше меня живет на земле, достойно того, чтобы я за это посчитал ее. То, что она была женой, смогла жить к себе, достойна причина, чтобы я отблагодарил, посчитал ее за это. Теперь слушайте дальше. У каждого человека, каждый человек, кого вы видите, каждый человек знает что-то, чего вы не знаете. Каждый человек может благословить вас. Допустим, как это они знают больше меня? Я же их учу. Они знают много больше, чем я знаю. В чем-то. Почему? Откуда я знаю, что они в чем-то знают больше меня? Потому что я не жил на той улице, где она жила. Она может рассказать мне об этом, когда я не могу ничего сказать. Она жила в той семье, где я не жил. Я не могу знать все то, что там. Она ходила в ту школу, где я не ходил. Она читала книги, которые я не читал. Она работала там, где я не работал. Все люди больше меня знают. Поэтому я должен склониться перед ними. И всегда быть в желании учиться. Жажде учиться. Посчитать их, чтобы я мог брать тот опыт, который у них есть. Чтобы я мог брать тот знание, которое у них есть. Только когда вы склоняетесь и посчитаете других людей, вы сможете быть открыты, чтобы брать и принимать то, что у них есть. Вы сможете добавить тому, то, что у вас есть от них. Только когда вы признаете, что у них есть что-то, чего у вас нет. Они что-то знают, чего вы не знаете. Только тогда вы сможете принимать. Вы не сможете получить благословение от человека, если вы не увидите его отличие, или в чем он лучше, в чем он больше, в чем он может быть благословением для вас. Он никогда для вас не станет благословением, если вы не увидите его отличие, чем он отличается от вас. Только тот, который от нас в чем-то отличается, может для нас быть благословением. Допустим, если мне нужно подсказать своей жене о семейной жизни, или о каком-то опыте, или о беременности, или о воспитании, или о жене, потому что она прошла этот путь, я могу посоветоваться о нее. Она отличается от меня в этом. И в этом она может быть для меня благословение. Если я хочу подсказать своему сыну, как не стать на пути наркомании и так далее, а он прошел это, я это не прошел. Он отличается от меня в этом, поэтому если я это признаю, в этом он может быть для меня благословение. Как это справиться с женой, которая лежащая, которая не понимает, которая невыносима, когда ты муж? Я не прошел этот тяжелый путь, который он прошел. Но если я вижу его отличие, что в этом он отличается, и в этом его превосходство, в этом его благословение, он богаче меня, тогда я могу к нему обратиться. Но если я это просто знаю, и не вижу это как его
источник благословения, как его богатство, как его ресурс для меня, его источник благодати для меня, я не буду обращаться. Хотя я знаю историю. Умение видеть отличие. Сестра, как вас зовут? Как вас? Лидия, да. Лидия. Встаньте, пожалуйста. Сестра Лидия без двух ног. Без двух ног. Посмотрите на нее возле вас. Она без двух ног. Она протеза ходит. И родила дочку. И воспитала ребенка. Сама живет без мужа. Без двух ног. Если мне надо кому-то дать ободрение. Если мне самому надо ободрение. Как жить жизнь без оправдания? Ты думаешь, что тебе тяжело? Спроси у нее, как ей может быть тяжело. Без двух ног. И она никогда не жалеет. Как она может так жить? Как она может так жить, не жалеть? Не роптать, не жаловаться на весь мир, не возненавидеть весь мир, не проклинать всех, а наоборот радоваться жизни. Если я увижу ее отличие, она может стать для меня благословением. Если я увижу отличие человека, только тогда он может стать для меня благословением. Если я увижу его отличие, он станет для меня благословением. Если я увижу его отличие, он станет для меня благословением. Если я увижу ее отличие, она станет для меня благословением. Не только я могу стать для нее благословением. Она может стать для меня благословением. Но если я не увижу ее отличие, она не сможет стать для меня благословением. Если я не увижу его отличие, он не сможет стать для меня благословением. Если я не увижу его отличие, я не смогу получать от него благословение. Читаем, давай. Закон отличий Смотрим, помогает понять разницу между... Громче можно как-то? Закон отличий помогает понять разницу Спасибо. между мужчинами и женщинами, позволяя таким образом понимать и почитать роль каждого. Окей. Пример. Да, давай. Взглянув на Еву, Адам увидел, что между ними существуют отличия, но именно эти отличия привлекли его к Еве. Понимание различий позволило Адаму узнать в ней свою жену. Бытие 2:23. Почему мы влюбляемся в друг друга? Кто-нибудь когда-нибудь влюблялся в кого-то? Никто из вас никогда не влюблялся? Вы такие скромные. Вы прямо святость, моя церковь. Прямо святость. А у меня, я не знаю, куда деть любви. У меня изобилие любви. Только и влюбляюсь, и все. А вы никогда, да? Никогда? Святой святых. Конечно, мы влюбляемся. Даже если вы никогда не влюблялись, противоположное поле, да? Женщины, вы когда-нибудь видели мужчины, который заставил вдыхание? Ой, как... Вот это мужчина, вот... Ой... Чей это муж? Ой, я бы хотел, как хотел бы, вот, если у меня будет муж, вот такой должен быть мой муж. Было у вас когда-нибудь женщины такие чувства? Вот так, именно такой я бы хотел иметь как муж. Да? Вы знаете, почему у вас это было? Бабушка, как вас зовут? Да, я знаю, что не сейчас, может, когда-то было такое. Да, красивый, стройный. Было такое, да? Было. Ну, было дело. У всех было дело. Вы знаете, почему мы влюбляемся? Почему мужчина, любой мужчина, способен влюбляться? А потому что он увидел отличие. Он увидел что-то в этой женщине, которого у него нет. Нас привлекает то, чего нам не достает. Вы не уловили?
Почему мужчина не видит другого мужчина и не влюбляется в него? Как тебя зовут? А? Виктор. Виктор? Иди сюда, Виктор. Кто это? Марина. А кто она? Сестра. Из церкви? Да? Ты ее знаешь? Да. Хорошо, иди сюда, Марина. Я хочу посмотреть, какой мужчина будет конкурентоспособный. Ты иди сюда. Иди сюда. Ты конкурентоспособный, Марина. Иди сюда, иди ты сюда. Все. Виктор, иди тоже иди сюда. Ой, да? Виктор, ты скажи мне, если бы ты прошелся по улице, в кого больше вероятности влюбиться? На кого? Вот, проходи, пожалуйста, перед ним. Вот так. Проходи перед ним. И обратно проходи. Проходи сюда обратно. Что ты его не замешаешь, Виктор? Скорее всего. Что-то ты его не замешаешь. Ну, слава Богу. Слава Богу! Что-то ты на него не обращаешь внимания. Ну, Он неинтересный, да? А вот если, я прошу прощения, но это просто как пример, да? Если ты проходи, пожалуйста, туда и обратно, перед ним. Что-то ты заглянул туда. смотри. А разве теперь такой вопрос? Ты на кого, скорее всего, просто по-человечески, на кого ты обратишь внимание, скорее всего, на мужчину или на женщину, на девушку, вот такую? Конечно, на девушку. Потому что мужчина мне не интересно, я сам уже мужчина. Он не конкурент. Как тебя зовут? Наско. Настя? Я из Болгарии. Из Болгарии? Да. Ты не конкурентоспособный с ней. Ну? Ты знаешь, почему ты не конкурентоспособный для него? Потому что ты такой же, как он. Ты не привлекательный для него. Но она отличает. По-моему, отличие есть. Не можешь сказать? Есть отличие? Конечно. А? Большая разница. Нас привлекает... Я лучше. Нас привлекает то, что от нас отличается. Поэтому, когда люди вам говорят, что ты как-то не как все, ты какой-то другой, это самый лучший комплимент, который может быть. То, чем ты отличаешься от других, тем ты и уникален. И то, чем ты уникален, том ты можешь быть благословенным для других. Никогда не ищите, в чем вы схожи с другими. Еще раз скажу. Никогда не ищите, в чем вы схожи с другими. Ищите всегда, в чем вы другие, в чем вы отличаетесь. Потому что вы сможете быть друг другом благословения только в том, в чем вы отличаетесь от друг друга. Вы сможете дополнять друг другу, в чем вы отличаетесь. Вы сможете пополнять друг другу, в чем вы отличаетесь. Поэтому она скорее привлечет внимание его, чем он. Потому что он такой же, как мужчина, такой же, как он. Но девушка будет смотреть. Уже смотрит, да? Уже смотрит. Хорошо, проводи ее на место. Нормально, сделай. Как джентльмен. Во, молодец. Читаем. Закон отличий помогает ценить окружающих людей, видеть их красоту, Делайте ее громче. понимать свою Микрофон ее нужду можно в сделать них. громче? Закон отличий помогает умоляться и почитать другого человека. То, что каждый муж и каждая жена должны делать в своей семье. Знаем ли мы о законе отличий и живем ли мы по нему? Что значит живем по закону отличия? Если бы мы с вами жили по закону отличия, мы бы делали побольше и почаще комплименты. Особенно в семье. Мы бы постоянно искали бы. И эта мудрость ищет отличие. Я вам расскажу другой пример.
Este человек спасся в этой церкви по Царства Божьей. И рос все время в этой церкви по Царства Божьей. И не задумался даже, никогда не задумывался о том, что есть другие церкви. Он знает, что есть, но он не думал об отличии. Он думал, что у нас пастор, и там есть пастор. Но у нас церковь такая же, как протестантская церковь, такая же харизматическая, как и другая на улице. У нас много таких церквей. Он не увидит отличия. И из-за того, что он не увидит отличия, он не будет ценить то, что у него есть. Если ты не видишь отличия, ты не будешь ценить. Если ты не видишь отличия в твоей жене, ты не будешь твою жену ценить. Если ты не видишь отличия в твоей супруге, ты не будешь ценить твоего супруга. Если ты не видишь, в чем она уникальна, эта мудрость толкает нас искать уникальность и отличия в других людей. Это только мудрый человек ищет отличия. Мудрый человек ищет уникальность. Займитесь этим. Да, можно аплодировать, Давайте. Я знал таких людей, которые были здесь, не ценили то, что у них было. И теперь потеряли то, что имели. Кусают локти теперь. Закон отличия. Вовремя не увидели. Кто-нибудь из вас слышали такие истории, когда муж и жена жили и развелись, потому что не сошлись с характером? 80% пастор Андрей говорил. Не сошлись с характером. Но именно из-за отличия этого характера вы и были соединены. Но вы расходитесь и говорите, не сошли характером, не потому что не сошли характером, но потому что не научились ценить ее отличие, что она другая, и ценить, и уважать, и посчитать его отличие. А то и слышать другую историю, что после того, как такие люди развелись, они женились второй раз и все равно развелись. Были такие истории? А потом вспоминаю первое отношение, некоторые даже возвращаются и сходятся заново. Или вспоминаю и говорят, слушай, наверное, первый брак все-таки был лучше. Бывает такое. И сплошь и рядом такое бывает. Вы знаете почему? Когда они женились второй раз, они увидели отличие. Они начали ценить то, что у них было. Самое главное благословение, самый главный подарок, который вы можете принести в свою жизнь и в свою семью в этом году, это начинать замечать уникальность и отличие вашей супруги. В чем он уникален? А нету такого, чтобы ни у кого вообще, у него вообще ничего нету. Нет. Если бы у него нету ничего, вы бы были такой же, как он. Вы отличаетесь. Вот в чем вы отличаетесь, начните его ценить. И ваш супруг, и ваша супруга, вы увидите, что он источник благословения для вас. Она источник благословения для вас. Вы начнете видеть и подчеркивать благословение, которое есть у других людей. Читаем. Нормальная, обычная человеческая реакция состоит в том, чтобы выбирать для дружбы и общения людей, которые очень похожи на нас, потому что нам с ними комфортно. Тех, кто отличается от нас, мы чаще всего сторонимся. Так бывает такое? Но это ошибка, это непонимание, и это не мудрость. То, что нам не нужно. Кто-то такой же, как мы, никогда не усилит нас. Такой же, как мы, никогда не усилит нас. Кто был на лидерских? Наташа, ты можешь мне опять помочь? Да. Давай сюда. А где твой супруг? Есть он, да? Есть он, да? Давай. Почему ты не вышла замуж за такую же, как ты? То есть, что-то у него не хватает, блуз такой, как у тебя. Почему ты не выбрала такого же, не мужчина, а женщину? Вот, типа, вот, давай. Как ты? Не, ты.
Она похожа на тебя. О, ты все равно пока. Почему ты не выбрала такую, как ты? Похожа, схожа. Но мне надо, кто бы дополнял меня, а не был таким же, как и я. А вот по жизни, наоборот, мы часто ищем дружбу с теми, которые как мы. Но если бы она вышла бы замуж за Людмила. за Людмилу, То не дай Бог. с тем симпатичной? Да. Ты думаешь? Я уверена. Но он же мужчина, он не такой красивый, потому что она накрашенная, у нее волос длинный. Несмотря на то, что она красивее, она более симпатичная, но мы одинаковые, не интересно нам. Даже если он не накрашенный, даже если у него волоса нет, Крашеные, пастор, немного. даже если он не такой симпатичный, как она, но благодаря тому, что они отличаются, все пойдет. А там, где они одинаковые, какая бы она ни была красивая, она даже на его сторону не смотрит, на ее сторону не смотрит. Только то, что отличается от нас, может усилить нас. Только то, что отличается от нас, может усилить нас. Поэтому перестаньте гнобить людей, которые не как мы. Вы знаете, как Советский Союз? Все. Ты не как все, ты враг народа. Под статью. Все должны быть одинаковые, средненькие. Это не Божья система. Бог не создал все серая масса. Все Бог создал уникально, каждый уникальный. И нам надо начинать чествовать уникальность друг друга в церкви. Братья и сестры, вам приятно было бы, чтобы когда вы заходили, чтобы вас замешали, что вы заходили. Чтобы на вас не смотрели как на пустое место. Чтобы вас точно чествовали, чтобы вас замешали, чтобы на вас обратили внимание. Чтобы вас приветствовали, чтобы к вам относились как вы уважаемый человек. Мы можем это принести в нашу церковь? Что-то неубедительно вы отвечаете. Чествуйте людей, которые вы видите. Вы знаете, у меня такая традиция. Я никогда не прохожу мимо никого вообще. Я прохожу мимо. Либо я улыбаюсь, либо я говорю привет, либо я мимику делаю, либо я, как это говорят, моргаю глаз. Я каждого замешаю. Станьте такими людьми. На улице даже. Я их не знаю, но я их замешаю. Давайте мы так скажем. Начните замешать людей. Люди это не стена. Это не стена. Люди это не лес. Люди это не деревья. Люди это не мебель. Замешайте каждого человека. Отметьте для себя одежду, которую они одели. Какой цвет интересный. Отметьте для себя, симпатичную, это прическу людей. Отметьте себя помаду людей. Отметьте себя, как они красивые. Отметьте, кто нуждается, что может быть некрасивый. Он нуждается во мне. Это нуждается в Боге. Это тому не хватает. Отметьте, кому я могу помочь или кому я могу подсказать. Отмешайте, замешайте людей. Это мудрость. Мудрость отмешает. Ой. Микрофон, наверное, мне надо будет поменять. Мудрость, ребята, бегайте. Мудрость замешает. Мудрость отличает. И только мудрый замешает других. Что я сказал? Только мудрый замешает других. Только мудрый замешает других. И только мудрый замешает отличие. Вы знаете, масса времени я замешал, когда я заходил в зал, допустим, все там, никто даже не замечает, что порядок не было. Слепые. Не замечать, это слепота ума. И когда я прихожу, я начну делать порядок. Ой, пастор, мы даже не замечали. Только мудрый мешает. И только мудрый видит детали. Мудрый видит детали. Мудрый замечает мелочи. Давайте начнем осознанно замечать. Спасибо.
Дальше. То, что нам не нужно. Кто-то, такой же, как мы, никогда не усилит нас, никогда не сможет дополнить нас. Нам не нужна наша копия, нам не нужно наше второе «я». Мы не будем знать, что с ним делать. Нам не нужно искать людей, подобных нам. Дальше. То, что нам нужно на самом деле. Поэтому в служении мы часто ищем такие, как мы. Почему у кого-то не может быть домашняя группа? Вы не можете образовать группу, за вами не идут люди. Потому что вы всегда идете, ищете людей, с кем удобно. Но поймите сюда, люди, с кем удобно, вы с ними никогда не будете расти. Они только вам будут создавать комфорт. Еще раз скажу. Человек такой же, как ты, характером и так далее, он уют. Он тебя не напрягает. Он такой же, как он дает тебе комфорт, расслабиться. А все, что дает расслабление, приводит к уничтожению и деградации. Поэтому Бог всегда дает нам других людей, которые будут бросать нам вызов, будут отличаться от нас, которые будут ломать нас, от которых мы будем ломаться, от которых мы будем вынуждены меняться. Вот такие люди будут тянуться к нам. Давайте в церкви не будем ждать людей, которые как мы. Домашние группы, в служении. И когда другие отличающиеся от нас люди приходят, давайте будем чествовать их. Давайте будем отмечать доброе в них. Давайте будем видеть то, что у них хорошо. И давайте будем действительно благодарить и радоваться за их отличие, а не гнобить их за их отличие. Группа прославления. Не придут все девушки, какие как лидер. И если лидер это не поймет, она сама своими руками будет людей отталкивать от себя. Мешайте в себе отличие людей. И знайте, что именно этими они вас обогатят. Дальше читаем. То, что нам нужно на самом деле. Нам нужен кто-то, кто совершенно отличается от нас. Только тот, кто совершенно отличается от нас, может поистине оценить нас. Только человек, отличающийся от нас, сможет обогатить нас. Дальше. Каин не знал закона отличий. Из-за того, что он не смог чествовать отличия, он решил избавиться от брата, убить его. На вопрос Бога, где Авель, брат его, Каин, ответил: «Не знаю, разве я сторож брату моему?» Бытие 4:9. Слушайте, не замечать отличия других. Это намного более вредно, чем так качество. Ну, не заметили все. Нет. Не замечать отличия, не видеть других людей, уникальность, приведет, во-первых, пренебрежение этого человека. Не замечайте его, он пустой место для вас. Но это еще меньше беды. Порой проблема не замечать отличия других приводит к худшему последствию. Иногда отличие других раздражает нас. Теперь мой вопрос к вам. Скольким людям вы сегодня комплименты? Всем задаю вопрос. Скольким людям, если никому не делали отличия, не делали комплименты сегодня, значит у вас не развита способность замечать. Потому что я абсолютно уверен, что вы кого-то видели сегодня, кто делал прическу. Я абсолютно уверен, что вы кого-то увидели сегодня, кто красился. Я абсолютно уверен, что вы проходили мимо кого-то сегодня, кто оделся, чтобы его замечали. А вы взяли и не заметили. Мало того, и вас тоже не заметили. Хотя вы тоже оделись, вы тоже красили. Вы знаете, почему вам никто не делал комплимент сегодня? Мы слепые. Мы замечаем только себя. Мы замечаем только кого? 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 Кого?
И вы знаете, себя любимый. Себя любимый. Вы знаете, как это называется? Эгоизм. Это самое низкое из всех человеческих не качеств, Пороков. пороков. Это самое худшее пороков из всех человеческих пороков. Эгоизм. И когда вы не делаете, комплименты другим людям, это говорит о том, что вы слепые, это говорит о том, что вы сосредоточены на себе, на свои проблемы. Это значит, что вы не жизнерадостны, вы не чествуете других людей, вы не торжествуете другими победами, другими успехами, чужими успехами. Это значит, что вы оглашены, вы погружены в самого себя. Это значит, что у вас проблема. Почему проблема? Послушайте меня сюда. Когда человек погружен в саму себя и живет своими проблемами, вы знаете, чем это может закончиться? Это может закончиться психической болезнью. Есть два формы шизофрении, сумасшествия. Шизофрения. Есть такая болезнь, да? Или как называется? Шизофрения? Да. Шизофреник или сумасшедший человек, он сумасшедший по двум причинам. Послушайте внимательно. Сумасшедший человек, смотрите сюда, не надо было начинать раздавать. Уже слишком рано раздавать, надо было слушать пока. Не надо раздавать, не надо отвлекать меня. Я еще даже не до половины не дошел. Садитесь, все, кто раздающие и принимающие, все садитесь. Дайте людям на меня смотреть. Смотрите все сюда, пожалуйста. Я хочу вам доказать, что причина Павлова и психиатрический клиник заключается в эгоцентричности. Во-первых, если я других отличий не замечаю, либо я живу своими проблемами, все плохо, у меня плохо, у меня все, никто меня не любит, я плохо, я. Значит, ты не видишь свет раскраски мира, не видишь. Ты видишь только себя. Ты заглушен в негативе. Это может депрессия приводит, а потом после депрессии не хочешь замкнутость, а потом после замкнутости все, ты уже начинаешь слышать голоса. Это первая причина сумасшествия. Вторая причина сумасшествия – это если ты слишком возбужден собой, своим успехом. Нет проблем вообще, никого нету. Только я. Поэтому сумасшедшие люди, либо они замкнуты, либо они буйные. Буйные – это те, которые возбуждены от своей славы. Нет проблем. Тоже не видишь светов. Тоже не видишь, что кому-то плохо. Не видишь, что кому-то тяжелее, чем он. Не видишь, что кому-то хорошо. Он только себя. Поэтому сумасшедшие, либо они смеются. Это один вариант сумасшествия. Второй вариант сумасшествия – злые. Это те, которые в депрессии. И то, и другое от слишком много концентрации на себя. Слушайте меня сюда. Поставьте себе задачу постоянно замечать отличия людей и делать им комплименты. Этим самым вы вылечиваете себя от, это профилактика от шизофрении. Замечая других и делая им комплименты, есть профилактика от сумасшествия. Вот почему написано: блаженные давать. Давай комплимент. Не переживай, что тебя никто не замечает. Не переживай, что тебе никто не дает комплименты. Но блаженные давать. Пока ты даешь, ты
обезопасивай себя. Обезопасивай себя от концентрации на себе, которая приводит к сумасшествию. И дайте своим успехом тоже. О, я красивая, я самая красивая, я красавица вселенной. И все, загуляла, ну, да. Все, пошла по городу. Профилактика от сумасшествия в том, чтобы видеть, в чем другие отличаются. Кому хуже, кому лучше, с кем радоваться, с кем плакать. Постоянно замечать отличия. Это укрепит ваше здоровье, психическое состояние, нравственное состояние. Потому что в Украине мы не умеем делать комплименты. Я вам даже хуже скажу. Что хуже может быть, чем сумасшествие? Что хуже, есть еще хуже состояние, чем сумасшествие. И хуже состояние это, когда я замечаю отличие человека. И мне плохо от того, что она лучше меня. Или он лучше меня. Вот это хуже, чем сумасшествие. Потому что если мне плохо, тогда на меня приходит дух Каина. И то, что было с Каином, это то, что Каин заметил отличие. В отличие от других, которые не замечают отличие. Каин заметил отличие Авеля. И в этом была его проблема. Он стал завидовать это отличие, этому отличию. А зависть приводит к братоубийству. И когда он завидовал, он не мог себе никуда деть. Ему пришлось избавиться от источника его плохого самочувствия. Ему пришлось избавиться от источника, того, что его раздражителя. Надо избавиться от раздражителя. Если вы смотрите на какие-то отличия людей, успех, в чем-то, где они лучше вас, и вам не хочется радоваться с ними, а вам плохо, зависть, от этого завистно, вы брата-убийца. Вы брата-убийца. Рано или поздно дойдете до этого, если вы это не остановите. Не физически убиваем только. Мы можем убивать людей морально, мы можем убивать людей эмоционально, мы можем словесно убивать людей. Что такое убивать людей? Замолчи! Ты кто? Ты никто! Я тебе... Мы растоптаем людей словами, мы уничтожаем. Это то же самое, как братоубийство. А тем, чтобы они почувствовали, что ты козел, ты мразь, ты вообще не... Этим самым мы уже уничтожили его. Это то же самое убийство. Это то же самое убийство. Это то же самое убийство. Когда ты хочешь уничтожить человека морально, эмоционально, ты убил его. Ты убил его. Молодец. Молодец. Красавец. Ты победил. Получилось у тебя. Но тот, кто убивает, пожнет убийство. Другой человек придет и то же самое размажет тебя тоже по стенкам также. Вот почему нам надо быть осторожным в отношении мужем и женами. Некоторые мужья хотят силою обладать и утвердить свою власть над своими женами. Ты кто? Ты никто! И начинают ее унижать, морально, чтобы она вообще стала никто. Эти мужья не мужья. Эти мужья убийцы. Потому что мужья должны быть защитниками прежде всего. Не мускулами. Морально защищать ее. Защиту выставить вокруг нее. Чтобы она, наоборот, в твоем доме чувствовала такую защиту, такой уют. А ты хочешь только, чтобы ты чувствовал уют. И если она угрожает твоему уюту, ты начинаешь ее уничтожить, чтобы только твой уют был обеспечен, а не ее. Ты не мужчина, ты убийца. Вот что может быть хуже сумасшествия. Это дух Каина, дух братоубийства. Это все начинается от того, что мы отказываемся замечать отличия и чествовать отличия.
праздновать других людей отличия и видеть их отличия как источник нашего благословения, а не источник нашего посрамления. Дайте Богу славу. Кто такой Каин? Каин – это тот, кто не готов чествовать и праздновать отличия других людей. Каин – это тот, кто отвергает, отказывается покрыть того, кто хоть немного отличается. Читаем. Обратите внимание на картинки. Девочка маленькая сидит, написано «Продается братик». Каин в каждом из нас. Если читает... Каин в каждом из нас. И есть зависть в каждом из нас. Но конкуренция в каждом из нас. И если мы не будем бороться с самим собой, с нашими пагубными, самыми слабостями, но грехами, мы даже не заметим, когда мы докатимся до самоубийства, до убийства, братоубийства. Каин в каждом из нас. Если, читая историю про Каина, вы приходили к выводу, что это плохой человек, знайте, что вы осудили сами себя. Есть ли здесь Каины сегодня? Сколько из нас являются Каинами? На каких-то этапах своей жизни мы все ведем себя как Каин. Мы все такие, как Каин. Видя человека, который отличается от нас, мы в лучшем случае игнорируем его, а в худшем стремимся убить его. Есть ли люди среди нас здесь, которые замечают что-то хорошее в ком-то? Хорошее лицо, хорошая прическа, хорошая одежда и промолчали. Это начало Каина. Никогда нельзя молчать, когда вы видите, что у кого-то получается. Скажите вот какое-то доброе слово. Никогда нельзя молчать. Твое молчание говорит больше о тебе. Реакция. Значит, ты не рад им. Ты не чествуешь его. Потом тебе станет плохо от того, что он хорошо выглядит. Все хорошее, что мы с вами замечаем в людях, надо отметить. Надо отмечать. Кто-нибудь слышал, когда я делал комплименты людям? Кто-то был возле меня? Я всегда замечаю. Мудрость, мудрый, отличает, замечает отличие. В чем бы это ни было. Даже если этот человек плохо выглядит, замечайте его. Может быть, вы тогда приложите ему помощь. Может быть, вы тогда дадите ему сострадание. Может быть, он нуждается в улыбке в это время. Какой бы ни было, отличие любое, хорошо, плохо, замечайте. И никогда не молчите. Молчать – это самый худший вариант реакции. Промолчать – это самый худший вариант реакции. На добро или на зло. На добро надо реагировать, как и на зло надо реагировать. Надо всегда реагировать на зло. Зло и зло. В немецкой, гитлеровской немецкой, Германии, да? Когда Гитлер там руководил в Германии, один священник говорил, когда он видел, как Гитлер уничтожал других людей, он говорит, я молчал. Они сначала пришли за евреями. Я же не еврей, слава Богу. И молчал. И никто не поднимал голос в их защиту. Потом пришли за интеллигенцией. Я говорю, слава Богу, я не интеллигенция, обошлось. И я промолчал. Он говорит, когда потом пришли за мной, за меня, когда пришли, он говорит, другие тоже молчали, не было кому ступить за меня. Поэтому на зло творится возле нас, мы должны говорить. Нельзя молчать в отношении зла, так же, как и в отношении добра, нельзя молчать. Каин видел добро, которое творил Авел. Он промолчал сначала, а потом это стало завистью, а потом это стало братоубийство. Нельзя молчать по поводу добра тоже. Замечайте людей и отмечайте, чествуйте людей. У меня есть целая книга, так и называется «Чествуйте людей». На этой теме. Чествуйте людей. Продается здесь.
Исчезвуйте людей, замешайте, исчезвуйте людей. Следующее. История волхвов, мудрецов. В обычный день они увидели звезду, которая чем-то отличалась от всех остальных. Та звезда, которую распознали мудрецы, была немного больше, ярче и более славной, чем звезды вокруг. Реакция на звезду. Если не быть осторожным, то звезда будет раздражать, потому что она в чем-то лучше, ярче, или на данный момент вы в данном вопросе не являетесь звездой. В каждом человеке есть звезда. И если вы не привыкли делать комплименты другим людям, их звезда будет замкнуть, или затмевать вас. И оно будет бить вас, оно будет вас раздражать. Даже если вы не сразу видите звезду в других, ищите эти звезды в других. Я вас умоляю. Потому что иногда мы не видим, что хорошее в других. А в каждом есть звезда. В каждом. У кого-то 5 талантов, побольше звезда. У кого-то 2, поменьше. У кого-то вообще 1. Мудрость учится видеть звезду в других. Теперь мой вопрос к вам. Вы вообще-то видите звезду в других? Или только ты звезда? Красавчик, а? Есть такой? Брат. Да, есть, да. Бывает. Когда ты ему последний раз делал комплимент? Он как раз. Я говорю, что он постоянно несет позитив, то есть своей улыбкой он сегодня мне говорил. Ну, молодец. А то ты нарвался. Видите, замешайте звезду в других. Читаем дальше. Если человек способен видеть звезду в другом человеке, то он никогда не будет страдать от депрессии и плохого настроения. Потому что для него каждый человек, которого он встречает, будет наградой, будет тем, кто обогащает его жизнь. Каждая звезда, которую вы замечаете, освещает вашу жизнь. Каждая звезда, которую вы замечаете, приносит свет. Приносит, может быть, вы даже не замечаете этот свет. Но если бы Бог убрал бы ночью все звезды, даже когда мы не видим эти звезды, они все равно освещают нас. Освещают, правильное слово я сказал? Свет нам дают. Да? Каждую звезду, которую ты замечаешь, приносит какое-то благословение для тебя. Каждому человеку, который ты даешь комплимент, ты делаешь комплимент, ты что-то говоришь, ты замечаешь, что он нехороший, и хороший, ты получаешь от них больше, чем они тебе дают. Каждую звезду, которую мы замечаем, обогащает и освещает нас, просвещает нас. Когда вы замечаете людей, их уникальность, их характер, их красоту, это вам больше дает. Потому что блажение давать, нежели получать. Точно как звезды на небе. Они работают на нас. Даже если мы их не замечаем. Но когда ты их замечаешь, они тебя обогащают. Читаем дальше. Если человек не способен видеть звезду в другом человеке, это потому что единственная звезда, которую он видит, это он сам. Такой человек слишком переполнен собой. А это проблема, сумасшествие. Ага. Таким отношением люди загоняют себя в депрессию. Если единственная звезда, которую видит человек, это он сам, его глазам не на чем остановиться, им нет развлечения, отвлечения. Недостаточно распознать звезду в другом человеке. Нужно почтить этого человека. Почтить. Чем-то пожертвовать, чтобы дать ему понять, что вы почитаете его
за его отличие. Да, мало того, даже чтобы делать комплименты, надо еще, постараться, действительно, подчеркнуть, почтить, жертвовать. Дать человеку знать, что он для вас важный. Не просто где-то глубоко в сердце уважать, так что человек об этом даже не узнает. Знаете, Но почтение- бывает такое, что вы кого-то уважаете, а потом этот человек такое вам рассказывает, он даже не знает, что вы к нему так относитесь. Бывает такое? Это из-за вот этой проблемы, что мы с вами не говорим. Мы замешаем что-то в них, но мы не говорим. А этот человек думает, что мы плохо, или он вообще плохой. То есть, считай, пожалуйста. Не просто где-то глубоко в сердце уважать, так что человек об этом даже не узнает, но почтение – это способность жертвовать и платить цену, чтобы доказать другому человеку, что он особенный. Теперь вопрос к вам всем. Вспомните всех людей в вашем окружении. Жена, муж, родители, домашняя группа, церкви. Все эти люди знают, как вы о них думаете или нет? Положительно. Или вы никогда им об этом не говорили? Все положительные мысли, которые у вас есть в отношении любого, кто вашего окружения, смотри, ребенок, или кто, или родственник, друзья, брат и сестра в церкви. Вот она знает полностью все твои мысли, положительные о ней или нет. А он знает все положительные эмоции, которые у тебя есть в отношении к этому человеку или нет. Никогда не делился, никогда не рассказывал. А зря. Однажды взорвется. Выбух, конфликт, драки. А он даже не будет знать, что ты когда-то о нем думал положительно. Домашнее задание для всех нас. Поставьте для себя задачу, что вы пойдете в течение этой недели, этого месяца, будете находить всех ваших знакомых и друзей и искренне открывать душу для них и говорить им все, что вы думаете о них. В основном положительно. Сначала положительно. Если они попросят негативное, тогда вы это скажете, но с любовью. Мы сейчас говорим о положительных элементах. Дальше читаем. Звезду в другом нужно чествовать, чтобы это обогатило нас. Для того, чтобы кто-то или что-то обогатило вашу жизнь, Делайте ее необходимо глубже еще, научиться распознавать и чествовать это. Это то, что как раз и сделали мудрецы, волхвы. Они распознали звезду и чествовали ее дарами. Пример. Обвинение протестантских церквей. Навешивание на них ярлыков секта свидетельствует о том, что такие люди не понимают закона отличий. То, что вы не в состоянии распознать и чествовать, никогда не сможет обогатить вас. То, что вы не научились распознать и чествовать, никогда не сможет обогатить вас. Вы знаете, что есть люди в Киеве, которые не признают пастора Сандея? Есть такие? Есть? И не только в Киеве, да? И из-за того, что они не распознали звезду пастора Сандея и не чествуют, я не могу быть для них благословением. А вы скажите честно, я для вас благословение или нет? А вот те, кого сейчас нету здесь, они могли бы также получить то же самое благословение или нет? Могли бы или нет? Вы знаете, что их остановило? Закон отличия. Не распознали и не чествовали. Это не только их это останавливает. Та же история происходит с каждым из нас каждый день. Все, что мы игнорируем, все, что мы не распознали, все, что мы не чествуем, мы теряем. Еще раз скажу. Там, где что мы не чествуем, то, что мы не распознали, там мы теряем.
Там, где мы отказываемся чествовать, давать комплименты, там мы теряем. Там, где мы не распознаем, не чествуем, мы не только что-то, мы теряем. Дальше. Чтобы понимать закон отличий, нам нужна мудрость. Нам нужна мудрость, чтобы понимать закон отличий. Нужно знать, как чествовать людей, которые не принадлежат к твоему лагерю. Пример. Часто пасторы церкви не замечают и игнорируют людей, которые не принадлежат к их пастве. Чтобы распознать звезду, Вы нужна... знаете, у нас проблема. У нас в Киеве 30 церквей Посольства Божьего, 31 церквей Посольства Божьего. Зачастую пастора только замешал своих. А Бог тебе не может доверить чужой, если ты не можешь праздновать чужой, чествовать чужой. Дальше. Чтобы распознать звезду, нужна мудрость. Нужна мудрость, чтобы распознать отличия в этой звезде. Сейчас, Только минутку. Где Виктор Антонович? Вы можете подойти сюда? Я пока читаю эту проповедь, да, я тоже уже дважды подумал о вас. А потом, сама пастор Босса уже меня позвала. И то, что я думал, мне говорит. Виктор Антонович только что потерял жену. Потрясающая женщина, сама просто кротость. Она пошла в Господу очень славно, то, как я хочу умереть. Она была на прославлении, на поклонении, и во время, когда пели, какую песню пели? «Возьми меня». Господь, приди, Господь, тебя ждет твоя невеста. Церковь твоя ждет тебя. И в это время она ушла, он пришел, невеста, собрал ее как невесту к себе. Потрясающе. Но после того, как мы теряем любимого или близкого человека, закон отличия становится понятно или не совсем? После того, как теряешь близкого человека, тогда ты начинаешь, по-настоящему ценить то, что было вот рядом с тобой. Тогда те качества, и, может быть, внешние какие-то качества фигуры, и какие-то качества характера, вдруг ты видишь, что то, что ты не обращал внимания или ты пренебрегал, то ты просто, поражал этого человека, ты подавлял его, и, конечно, потом приходит такое внутреннее сожаление, что вообще как можно было так вообще поступать с тем человеком, которого Бог дал тебе и поставил рядом с тобой. И вы знаете, я теперь, когда я вспоминаю о ней, она для меня становится примером для того, чтобы теперь я принял те черты характера. Мне хочется теперь, стать таким, как она. Мне хочется вести себя так, как она себя вела. Мне хочется строить взаимоотношения с людьми так, как она строила взаимоотношения. Потому что так получилось, что она была, очень кроткий, спокойный человек. Знаете, как в нетленной красоте кроткого и молчаливого духа. И я, когда буквально 2 дня назад я открыл после ночной молитвы Библию, и мне сразу попали в глаза это место Писания. Именно эта нетленная красота кроткого и молчаливого духа. И я теперь вижу ее не просто я знаю, что ее забрал Господь. И здесь уже сожаления нет. Но я сожалею, что я не смог реализоваться, я не смог сделать то, что я мог сделать для того, чтобы принести радость этому человеку и для того, чтобы принести удовлетворение себе в том, что наша жизнь, совместная жизнь от этого стала бы еще лучше. Потрясающе. Спасибо вам большое. Кто услышал то, что он сказал?
Мужья, кто здесь муж? Помашите рукой, кто здесь муж? Держите руку вверх. Дальше. Вопрос к вам. Вы уверены, что вам не придется так же сказать и жалеть горько? Господи, прости нас. Вот и почему. Теперь вы поняли, почему я это для пастора Босса устроил? Надо воспользоваться шансом каждый день. Давайте мы все преклоним голову, будем покаяться, будем молиться. Спасибо, пастор наш. Господь, помоги нам приобрести это сердце мудрое, начинать замечать отличия. Отличия между людьми, отличия. И праздновать, и чествовать отличия. Помоги нам, Господь. И прости нас. Давайте будем каяться за то, что мы вот такие бездарные люди. Ну, такие бездарные. Ну, такие мы бездарные. А? Давайте будем каяться перед Господом. Господи, прости, Господи. Прости, Боже! За отношение друг к другу, за отношение бездарное, родным, близким. Прости, Господи! Прости нас, Господь. Прости нас, Господи. Не дай нам дойти до этого состояния потери. Не дай нам дойти до этого состояния смерти. Не дай нам дойти до экстремального обстоятельства, прежде чем начинать ценить то, что Ты нам дал. Ценить друг друга, ценить братьев и сестер, ценить свою группу, ценить своих лидеров. Прости нас, Боже. Прости нас, Господь. И помоги нам, Господи, исправиться. Обращай внимание, ценить